Тут со мной все в порядке, можно не включать. Всем привет, ребята, и сегодня я буду рассказывать страшные истории из моей жизни, мистические истории. Ну, хотя по моему виду не похоже. Ладно, сегодня я буду вести с этим пэтом. Это мой новый пэт. Это мой новенький пэтик. С набором был вот этот котенок, ну, где собачка буду вести. Впрочем, это не главное. Ну, а спонсор этого видео мой блокнот с мистическими историями. Впрочем, вы, наверное, о нем уже слышали в школьных историях. Потому что в школьных историях я рассказала, наверное, одну мистическую историю. Нет, две рассказала. Про лагеря и про игрушку. Следующая история... Точнее, вот сейчас я буду рассказывать мистические истории. Я уже видела всякие истории такие, но они особо не страшные были. О, смотрите, я тут нашла историю моей подруги. Она мне ее написала в блокноте. Надеюсь, она не будет против, если я ее расскажу. Смотрите, буду рассказывать от третьего лица. Она шла домой после того, как погуляла. Тут, подходя к дверям дома, она увидела белый огонек. Он светился неярко. После этого я протерла, ну просто неразборчиво написано, протерла глаза и отошла, после чего опять подошла. Внутри было очень темно. Я побоялась заходить и побыстрее убежала оттуда. Что-то я начала уже от ее лица рассказывать. Ну ладно. Позвала друзей, но даже и они ничего не смогли поделать. Я постучала в окно кухни, моя мама открыла мне дверь. Тут же она включила свет, и я зашла домой. Но никакого огонька уже не было. Ну, увлекательная история, скажу. Правда. Нужно ценить то, что происходило с человеком. Да. Правильно ведь, да? Я правильно говорю. Соня, хватит руки свои показывать. Ты мне мешаешь, ты не понимаешь, что ли, блин? Эх, у кого есть младшие братья или сестры, пишите в комментариях. Впрочем, следующую историю... Так, сейчас я загляну в свой волшебный блокнотик. Ладно, обычный блокнотик. Ой, смотрите, как красиво! О, вспомнила историю. Нашла в блокноте, точнее. Один раз я стояла в ванной и чистила зубы. Тогда я как-то смотрю на себя в зеркало, и потом вижу, что сзади меня, возле двери... Но дело в том, что мы у бабушки были, там вот... у нас две входные двери, и вот там одна дверка, ну, покажу просто вот так. Дверка, здесь вот, смотрите, здесь зеркальце, к примеру, здесь стиралка, стиральная машина, на котором зеркало, здесь ванна, вот здесь вот ванна, вот здесь туалет, а здесь дверца. Здесь печка, вот это все. Потом здесь выход. И вот, стою я у зеркала, смотрю, сзади меня, возле двери, стоит что-то черное, вот такое вот, ну, короче, черный человек, такой высокий прямо, ну, короче, как, ну, знаете, мультик Gravity Falls, там еще у них там какой-то шипящий, там какой-то, я не помню реально название, но они там что-то пытались его поймать, а в конце мультика он там из-за дерева вышел, да? Помните, такой черный, прям вытянутый, да? Я не помню, как он называется там этот. Ну, вот что-то типа такого было. Я, поморгала, протерла глаза, оборачиваюсь, там никого нет, и в зеркале уже никого нет. Блин, я так напугалась. Ну, потом поняла, что бояться нечего, все. Мораль всей басни такова. Что это за ерунда? Эй! Извините. Да, блин, следующая аномалия, ладно, история. Смотрите, однажды моя сестра, вот которая сейчас орет, она плакала, и вдруг кто-то постучал, потому что мы так говорим. Сейчас вот, короче, бабайкой пугаем. И вот кто-то постучал. Мы обычно ее пугаем, стучим вот так вот, говорим, бабайка придет скоро. Ну, на самом деле, я знаю, что это все неправильно. Короче, мы подумали, что это стучал кто-то из нас. Ну, блин, реально никто из нас не стучал. Я один раз, и вдруг я говорю кому-то, слушай, мам, и потом бабушке говорю, слушай, бабушка, это вы стучали? Они такие, нет. А дедушка уже спал, он бы не стал так шутить. Хотя он у нас любит шутить. Я тоже не стучала, они думали, что это я стучала. Офигеть. Ну, тогда мы думаем, что это домовой. Когда бабушка и дедушка... Кстати, нам рассказали историю, вот когда бабушка и дедушка только переехали. Знаете что, домовой им еще не очень доверял. Когда они уехали в город, там им надо было зачем-то. И тогда вот так случилось. Они
приезжают, бац, а все изнутри закрыто. Они не могут открыть, потом пришлось им просто через окно лезть. Пролезли через окно, а потом видят все прям на вот такие вот щеколды, на щеколды закрыто. А щеколды можно закрыть было только изнутри. Представляете? Ребята, мне очень было страшно, кто сидел за дверью. Да какой дверь? Ты даже не знаешь, о чем я сейчас говорю. Ладно. Да мне вообще страшно. Да не страшно тебе все. Ладно, впрочем, следующие истории сейчас вот найду. Кстати. Это мистическая история, ну не страшная, смотрите. Вы когда-то вызывали духа египетского кота? Ну, один раз я это делала. Это не опасно, на самом деле. Это не опасный вызов. Просто, если хочется, хочу подарочек, там что-то, вызываешь котенка, кота, все, вызываешь, короче, котенка. Это очень просто сделать, особенно если ты не рукожопно рисуешь. И что там, ну, короче, вообще, это очень легко вызвать, и он, короче, должен принести подарочек какой-то. Какой ты пожелаешь, короче, который напишешь на листочке. Вообще, я люблю свой. Стань, Соня, что ты говоришь не по теме? И вот, знаете что? Да, Соня, ты достала мешать мне уже. Все, отстань. Извиняю. Впрочем, смотрите. И тогда, ну, короче, провела вот все это. Там нарисовала котика на пирамиде египетской, там написала, что надо. Ну, короче, все сделала. И потом я выхожу. Я думала, это вообще не сработает. Потом выхожу такая. Жду. Ну, вроде 5 минут, 10 или 15. Не помню. Ну, стандартное время. Потом слышу, там кто-то мяу из-за той двери. А представляете, кота дома не было. Как мне страшно было, блин. Кот гулял где-то там. И тогда у нас такие матовые вставки были в дверях. Наверное, вам знакомо такое. Заглядываю туда, вижу какое-то черное пятнышко. Как-то с очертаниями кошки мелькает. Тогда я быстренько под дверь. Ну, в смысле, под дверь. Вот так вот вниз, чтобы меня в стеклянной вставке не было видно. На колени вот встаю, слушаю. Потом, блин, одно неловкое движение, и я как рукожоп зашумела. Хотя я вообще по жизни не рукожоп. И, блин, я его спугнула, реально. И он мне так ничего не принес. Ну, обидно. Ну, вот, короче, такая фигня. Вот такая немного печальная история. Вспомнила одну историю. Назовем ее Рык. Ну, впрочем, покажу ее. Короче, вот. Ну, короче, у меня есть двоюродная сестренка. Впрочем-то. Ну, двоюродная сестренка. Да возьмем другого поэта. Любого вообще можно взять двоюродную сестренку. Ну, предположим, хотя бы даже она. Вот. Нет. Все-таки моя сестра достойна быть симпатичней. Вот. И, впрочем, еще один мальчик, короче, в этой истории есть. И, впрочем, один раз, ну, короче, Костя, он пришел к сестре, я тоже к Косте пришла к сестре. Дело в том, что что-то было, я не помню, блин, что. 1 сентября в начале. Так вот. Вечером уже холодно стало, короче, у костра сидеть холодно стало, и, впрочем, мы пошли в дом там. Сидим у камина такие, потом что-то как-то разговариваем, потом что-то кто-то из нас сказал замолчать. Прислушались мы, блин. Слышим рык такой вот, как будто... Ну, блин, реально, как будто звериный рык. Я не знаю, как это описать. Блин, реально все замерли так. Что делать? Мысленно все думаем мы. Потом шепчем там что-то план, и потом просто вскакиваем, с места бежим. Просто вот так вот резко бежим. Блин, я сейчас чуть всех поэтов туда не соронила. Не уронила, точнее. Блин. Ладно, мне повезло. И вот. Ну, после этого мы подумали, что это там этот, ну, как его там, камин шумит с тем, что он с огнем, там вот эти дрова жгет. Ну, подумали так. Ну, я не знаю, что это. И мы такие выбежали и думаем, а вдруг они черепашек съедят? Ну, там черепашки просто домашние животные. Этот монстр черепашек. Ага, да никакого монстра, блин, не было. Но все равно, мистика. Вспомнила еще одну историю. Назовем ее «Дурная энергетика».
Смотрите, один раз мы гуляли на улице после того, как у нас осталось свободное время в школе. И пошли гулять, впрочем. Я со своими подружками просто тупо гуляли по всей площадке там и все такое. А потом у нас в школе слухи ходили, вот там то, что было плохое место, где-то дурная энергетика, короче, типа такого. Ну, впрочем, и тогда пошли мы на то место, у меня башка, ну ладно, голова, у меня голова, да, головка. Голова так резко заболела, блин, реально так больно стало, вообще, пипец. Капец, очень больно, вообще. Я не знаю, как так случилось, но потом мне рассказали историю, то, что там вот музыкалки девочки там были, в школе у нас музыкалка была. И вот тогда там мои... Ну ты так и подпиши. Дед кукарекал. Ладно, небольшая пауза смеха. Мгм. Блин, я реально запугалась вот сейчас. Еще один мистический случай. Так вот, там было вот 3 девочки, одна подруга моей сестры, и 2 девочки, с которыми я дружу, ну, и с подругой моей сестры я тоже дружу. И вот, ну, хотя дружу, но не так сильно. И вот тогда и они как-то по улице, почему... Они стояли где-то там, услышали звук, как будто молоточком. Ну, не знаю, как-то так. Потом они как-то... Ну, короче, не помню подробностей, но когда они бежали по улице, то кто-то одну из них схватил за ногу. А эта девочка бежала последняя. Последняя. Никто ее не мог схватить. Ее прямо вот за пятку чуть ли не схватили. И они так и не знали, кто это. А на площадке один раз, я про площадку уже рассказывала, один раз мальчики, когда гуляли, они сказали, что видели там какую-то фигню. После этого мы вышли с девочками на площадке-то, которые были. Там начали местность прочесывать, и мы почувствовали дурную энергетику. Ну, реально, нам там стало плохо, как-то некомфортно, и мы ушли. Реально, ну, впрочем, вот такая история. Кстати, один раз вот мы с девочками не хотели, конечно, называть пиковую даму, но чуть не вызвали. Я поняла то, что на самом деле мы неправильно это сделали, и мы чуть не вызвали. Но я очень рада, что не вызвали. А все это остальное череда совпадений. На самом деле мы никого не вызвали. Мы только подумали то, что вызвали. Ну, блин, я потом расскажу вам эту историю, если под этим видео наберется хотя бы 3 лайка. Ну, впрочем, всем пока и до скорой встречи. Кстати, подождите. Если сейчас я снимаю это видео, то я снимаю все видео подряд. И подождите, возможно, вы не знаете, что такое площадка, потому что это видео, возможно, я выставлю раньше школьных историй. Поэтому давайте объясню. Дело в том, что там площадка, это как летний лагерь. Летом там ходишь туда 1 месяц, и потом все, 2 месяца свободно. Знаете, что там? Там просто никакого смысла, можно сказать. Просто ходишь, как в садик, играть там, гулять, вот это все, и ничего не делаешь. Потом ешь там, возвращаешься домой. Все, вот так что-то. Вещи можно было таскать с собой, там вещи, чем поиграть можно было, там всякое такое, телефоны, там кинетический песок, лизуны, всякая такая штука. Там пэтов можно было таскать, там всякие другие игрушки. И, впрочем, можно было таскать плюшевые игрушки. А вот, кстати, историю про игрушку и про лагеря будут рассказаны в школьных историях. Или уже рассказаны. Ну, всем пока! Если хотите услышать еще одну историю. И другие истории. Ой, это моя сестра. Ну, всем пока. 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 О, красиво.